изначально лозунг «Мое тело, мое дело» использовали феминистки. И те же феминистки сейчас ругаются. Они говорят, надо же, почему лозунг с нашей точки зрения не пошел, но этот лозунг разошелся и стал лозунгом людей, выступающих против любого вида принуждения. Ну, вот сейчас в данный момент актуальна тема медицинского принуждения, так называемого медицинского фашизма, а именно некие третьи люди, пользуясь тем, что они назначают себя главными, самыми умными, самыми, скажем, владеющими информацией, вот они навязывают всем остальным людям позицию слабого, скажем, позицию человека, не умеющего принять решение самостоятельно. Что значит для меня мое тело? Вот если мы сядем и посмотрим вглубь себя, то сам по себе человек – это он сам, как его тело и оболочка. Это его дух, душа, его мысли, его устремление к чему-то более высокому. Ведь мы не можем оценивать себя только как некий организм, который выполняет исключительно физиологические функции. Там ест, спит, ходит в туалет там, или еще что-то. И человек олицетворяет себя со своей культурой, традицией, своей семьи, своей страны. Человек – это копилка и вместилище, сосуд его чаяний, его задач, мыслей о том, справедливости, присутствии чего-то большего, чем просто тело. В данный момент, когда совершается атака на тело, люди очень остро осознают, что забота о теле на самом деле – это такой повод для того, чтобы перечеркнуть и душевные свободы, устремления людей, и перекрыть его вот эту связь с его родом, с его культурой, с его традициями. То есть тело в данный момент – это точка входа в убийство человека. Сейчас на лозунг «Мое тело, мое дело» идет реакция «Не трогай ни моего тела, ни моего духа, ни моей души. Они принадлежат только мне, и только я несу за них полную ответственность». Лично я в тему вакцинации, я вообще ее не трогала, потому что мне она была неинтересна. Для меня было очевидно, что если говорить о вакцинации, то это личная индивидуальная процедура, ты на нее соглашаешься, она тебе может подходить, может тебе не подходить. Ну, кто-то пьет аспирин, кто-то не пьет аспирин. Кто-то выбирает там спать на полу, кто-то выбирает спать на перинах. Для меня это были вещи абсолютно одного порядка. И скажу честно, я даже не думала и не предполагала, что в этом может возникать какой-то конфликт. Потому что у меня чувство границ собственного тела и, скажем так, понимание того, что есть вот заборы, за которые никто не должен пролазить, были достаточно сильны. Мы занимались именно так называемыми там ювенальными историями, с антисемейными историями почти там около 3 лет назад, когда к нам стали обращаться семьи, что к ним стала приходить опека или КДН на основании того, что они отказываются вакцинировать своих детей, например, там, от кори или там, от гепатита. Лично для меня эта ситуация казалась настолько дикой, я не могла себе поверить, что она вообще может быть. Но начиная там в 2018-2019 году на самом деле было достаточно большая череда скандалов. Более того, например, по кори был насильственно практически привит один из регионов нашей страны. И стали выходить определенные такие постановления, что это обязанность родителей. То есть хорошесть родителей начала оцениваться с точки зрения, ставил он вакцину или не ставил, что это абсолютно ненормально. Или этот родитель плохой, потому что он отказался ребенка вести в школу и обучать его по нашим школьным ГОСТовским программам, которые придумали для него специалисты. Этот человек плохой, потому что он не открыл дверь опеки, у него нет апельсинов, мандаринов, я не знаю, чего угодно в холодильнике, и вообще он выглядит странно. И мы вошли в эту тему именно через это.
И мы в нее вошли и обнаружили, что в нашей стране готовится ряд чудовищных законопроектов, которые, если честно, если бы они состоялись, то мы бы сейчас все были и вакцинированы, и в масках, и с отобраниями детей и так далее. Я благодарна вам, тем, кто поверил в это, тогда очнулся и пошел по пути пробуждения людей и, повторюсь, перебил вот эту всем понятную, всем согласную повестку на то, что сейчас, прямо здесь, сейчас возмущает наше общество. Естественные права человека – это то, ради чего мы все здесь собрались. Ради чего в итоге было организовано государство. Ради чего люди решили отдать некому государственному человеку, некой государственной машине право называться старшим братом. То есть я прошу, я разрешаю тебе распоряжаться деньгами, иметь должности, иметь, может быть, чуть-чуть иную жизнь, чем у меня, у простого человека, только для того, чтобы ты защитил меня, мою семью в моменте естественных прав. Естественные права включают в себя право на жизнь. Это святое право. Право родиться. Право родиться таким, какой я рожаюсь. Право уберечь меня в утробе матери и мою мать, как носителя меня. Право родиться в своей семье, со своей культуре. В своей культуре с моими родителями, которые воспитают меня так, как нравится им. Это право на свободу совести и свободу веры. И это вера моих предков, моих родителей, моего окружения, моей страны. Это право распоряжаться своим телом по моему разумению. Это право иметь голос, сказать «нет» или «да». Вот это все и есть те самые естественные права, вокруг которых в итоге и выстроилось государство. Это то, что никогда, никаким образом, ни при каких условиях нельзя нарушать. Медицина, коль мы сегодня говорим с фокусом именно в эту историю, она была создана не для того, чтобы командовать людьми, а для того, чтобы помочь человеку родиться, остаться живым и быть помощником родителям, быть помощником детей, помочь своим престарелым родителям. Всю жизнь, все года, медицина развивалась так или иначе, наука двигалась вперед, и она совершала ошибки, откатывала назад, менялись теории, но неважно, образ врача, он сохранял образ друга, к которому обращалась семья, с тем, что у нее есть. Это образ очень большого друга. Врач, учитель, семья – это тот треугольник друзей. И хороший врач всегда имел прекрасную практику. Но все видели, как он лечит, с каким мотивом, с каким настроением, и насколько успешно, и насколько он хорош в семье. Плохой же врач, увы и ах, оставался без практики. В 20 веке, начиная с конца 20 века, вот этот треугольник стал нарушаться. Врачи как будто бы забыли, кому они принадлежат, для кого они созданы, и они потеряли свое собственное место. Не секрет, что эта ломка началась с появлением Всемирной организации здравоохранения. И что-то произошло. И мы наблюдаем, что врачи, святая профессия, превратилась в аппарат чиновников, четко выполняющих протоколы. Они превратились в дилеров фармацевтической продукции. Они забыли, что человек
глубоко индивидуален. Они упустили вот этот вот холистический подход, когда человек – это и тело, и душа, и дух, и его род, и огромное количество, более крупная история, чем больная нога, съешь таблетку. И мы видим, как чудовищная история, что она, с одной стороны, красивая, с другой стороны, очень трагичная. Когда люди, врачи, не способны жить в этой бездушной системе, уходят и создают свои школы. Они не способны продать душу протоколам, душу фармацевтическим компаниям. Они хотят возрождать вот этот вот подход или не терять его. И это здорово. Почему право выбора священно? И почему государство должно защищать его? Хочу совершить экскурс в библейскую историю. Прямо вот совсем библейские и добиблейские, так сказать, времена. В чем был самый главный подарок Бога человеку? Чем же он отличался и от животных, и даже от ангелов? В чем возникла история спора и ревности, и зависти того самого падшего потом ангела по отношению к Богу и к человеку? Это священное право выбора. Человек – это единственное существо в этом мире, которое обладает выбором. Больше нет никого, кто выбор способен сделать. Человек, который идет в пропасть, даже если нам это так кажется, он делает свой выбор идти в пропасть. А может быть, он идет не в пропасть, а может быть, он идет в полет. Мы с вами этого не знаем. Даже если Библия, даже если те в те самые давние далекие времена понимали, что это ключевой стержень и момент, святое право выбора. Что говорить о сегодняшнем дне? И почему нас лишают этого святого права на выбор? Кому на самом деле делают хорошо? И что хорошо человеку? Я убеждена, что человеку лучше совершить неверный выбор, осознать его и совершить верный, чем хватать его за шкирку, волочь хоть куда-то и насильно осчастливливать. Насильно осчастливливают только скот. Когда берут пуделя или барана, его стригут, украшают и говорят: вот жить ты будешь здесь, спать ты будешь на этой розовенькой подушечке, а кушать ты будешь вот то или иное. Мы свободные существа, и свободу эту выбора нам дал Господь. И я не знаю ничего выше свободы выбора и свободы идти по пути выбора. Очень трудно многим осознать, но никто не вправе спасти человека насильно. Никто не вправе. И даже мы с вами, когда хотим причинить добро, мы должны понимать, что невозможно причинить добро насильно. Что происходит, когда людей ведут вместо рая? Самая знаменитая история – это когда в 30-х годах прошлого века Гитлер объявил себя спасителем нации и спасителем людей. Он показал нации прекрасный путь к тому, как нужно оздоровиться, как надо быть богатым, красивым, сильным, успешным. Он создал великолепную систему осчастливливания человека насильно. И он обозначил врагов для вот этого прекрасного человека, которому мешают сделать выбор. Туда вошли вначале евреи, потом цыгане, потом славяне, а потом все на свете. Это было вмешательство в выбор человека. Это было вмешательство в способ жить людей. И это было про это то же самое. Это было про насильственное осчастливливание. И государство создано для того, чтобы этот выбор защищать. Ни для чего другого
государство, чиновники и все на свете не созданы. Мы пребываем в мире, когда телега поменялась местами с лошадью. И нас так запутала система вот этой пропаганды, совмещения фокуса внимания. Мы сталкиваемся с медицинским фашизмом, когда люди в белом халате решают, что спасать человека надо именно так, именно здесь, именно таким образом, как вот мы захотели. Мы видим решения властей, которые решают, что, наверное, мы должны закупить вакцин на 150-170 миллиардов, но при этом проигнорировать здоровый образ жизни, экологию, правильное питание, потому что, наверное, вакцины – это лучшая история, чем естественный иммунитет человека. Самая гадкая и мерзкая ловушка, которая сейчас погружает нас и которой пользуется пропаганда с другой стороны, назовем по имени эту пропаганду, это фармкомпании, фармгиганты, которые зарабатывают деньги на медикаментов, и объем этого рынка, он превосходит нефтяной рынок, чтобы было понятно, какие большие денежки там крутятся. Они давят на путаницу людей, ответственность за коллектив. Мы сами по себе, по природе, очень ответственны за наш коллектив. Человек – существо семейное. Каждый из нас способен, любая мать знает, что такое ограничение, когда ты ради своих детей способен быть ограничен, ограничиться ради своих собственных детей. Любая мать и отец готовы не спать, много работать, может быть, отказать себе в чем-либо для того, чтобы накормить своих детей, вложиться в них, для того, чтобы немножечко, когда твои родители будут в старости, уделить им внимание и время. Мы сами по себе очень коллективные и социальные существа. И когда нам говорят, что сделай что-либо ради кого-то, это очень отзывается в нашей душе. Это действительно отзывается в нашей душе, потому что именно вот это коллективное чувство плеча и ответственности помогало нам отстаивать свои территории, рождать новые города и поселения, отбивать врага. Это очень родное нам чувство для того, чтобы выжить. Но эти люди используют грубую манипуляцию. Они подменяют приказ сделать, как они хотят, нашим чувством вины и ответственности за якобы некий коллектив. Нас закручивают в ловушку, которая выглядит очень привлекательной для людей, которые не способны чуть-чуть глубже посмотреть. Чуть-чуть, так знаете, приподняться на ситуации и спросить, а что же ты от меня хочешь? Нам просто говорят, купи товар, согласись с моими условиями. И подбрасывают картинку, которая родна всем нам и многим. На самом деле ответственность должна выглядеть так. И коллективная ответственность должна быть так. Выглядеть в этом случае следующим образом. Ни в коем случае нельзя втюхивать государству и всем товар непроверенный, с сомнительными последствиями, массово, без индивидуального подхода. То есть, если мы двигаемся по истории твоей личной персональной ответственности и ответственности за тот коллектив, то это твоя личная ответственность убедиться в том, что этот препарат, этот товар, этот образ жизни, этот образ мысли действительно полезен тебе и твоему окружению. Твоя личная ответственность прекратить любые манипуляции и промывы мозгов твоему более слабому на манипуляции и на подобные дергание за ниточки истории. Что можем сделать мы? Что может сделать государство? Что может сделать
любая структура, которая назначает там себя знающий лучше, чем человек. Мы можем советовать, мы можем давать информацию, мы можем попробовать убеждать, мы можем организовать пункты помощи и указать туда таблички. Что нужно делать? Во-первых, осознать себя гражданином. Осознать, что никто за вами не придет. Нету никого, кто спасет вас и примет за вас верное решение. Мы вошли в ту ситуацию, когда именно ты лично отвечаешь за то, что будет в твоей жизни. Именно ты лично отвечаешь за то, как будет выглядеть твоя страна. Нету никого, кто это сделает за тебя. Тебе нужно понять, что да, ты участвуешь в избирательных кампаниях. Именно ты выбираешь кандидатов в депутаты. Да, именно ты имеешь полное право разговаривать с чиновниками и давить на них, и говорить им о том, что ты желаешь. Не бойтесь общаться с законодателями, не бойтесь подписывать петиции, не бойтесь идти к своим представителям власти в регионы, не бойтесь громко говорить о том, что вам нравится или не нравится. Вам для этого не нужно свергать власть, вам для этого не нужно бегать как курица с отрубленными головами. Вам всего-навсего нужно спокойно стоять и спокойно говорить, что вам нужно. Есть хорошая новость. Люди уже объединены. В каждой стране мира люди сами по себе двигаются как будто бы одно целое. Причем люди, вышедшие из низа, вот такие вот домохозяйки проснувшиеся, бизнес, который открыл глаза, какие-то просто люди, казалось бы, проходящие мимо, которые, казалось бы, не занимались ничем ранее. Пропагандисты фармкомпании утверждают, что якобы это некая проплаченная операция. Ее нет. Проплаченности нет. Люди во всех странах мира всего-навсего встали, проснулись и ощутили одно и то же. Они ощутили ценность жизни, ценность своих свобод, ценность принадлежности к чему-то более высшему. Такие объединения возможны, когда люди разговаривают друг с другом сердцем. Нельзя организовать подобное деньгами, мозгами, маркетинговыми наработками и хитрыми какими-то стратегиями движения вперед. Такие вещи происходят, потому что сердце, объединяющее нас всех, оно превыше любого разума, любой логики и любых хитрых планов. Сердце – чувствовать себя человеком, чувствовать любовь других людей, чувствовать единство на более тонком и более торжественном плане, на том самом, откуда мы вышли, на ощущении Бога, на ощущении того, что право выбора дано тебе Богом. Священное право выбора, которое никто не в силах и не способен отнять. И это возможно на вот этой музыке, которая звучит из наших сердец по всему миру и создает музыку, торжественную музыку, которая начинает шествовать по нашей многострадальной планете. И я верю, что эта музыка перекроет любые голоса, любых хитрых планов и любых пропагандистов. Расправим крылья.